послушайте самые басы. Так я по-быстрому композицию нашел такую с басами. Послушайте. Ну а теперь можно сразу радио переключить. Предположительно, в ноябре. Об этом сообщил сегодня председатель комитета по здравоохранению. І фінал адкрыты ў гэтым фільме. І для гледача гэта такое пытанне, што рабіць з гэтым, на якой мове размаўляць і ці патрэбны Вот даже канфлікт смотри, на сейчас гэтай будет глебе. 102,1. Вот 102,1. Слышите, даже на такой хороший приемник и то у меня в квартире принимает фигово. Ну а теперь сейчас попробуем переключить на УКВ, то, что я перетянул, и на этом диапазоне найти. И многие другие. Подготовлены. Будут курсировать от метро Малиновка. Агентство Минск Новости предоставило информацию для этого выпуска. Вот мой перестроенный УКВ. Вот прием. Мне снился сон, как будто в августе случился снегопад. А я влюблен и очень С китайского, с этого получше приемника сигнал. А у меня под рубахой синего без просвета и 20 лет не боюсь. Я наполнил стаканчик, выпил этот ништячок, вспомнил главу шалом, ушла рано не в срок. Следом выпил вторую, вспомнил кореша Юру. Жаль, сгорел очень быстро, брат Юрок якорел, а все... Ну а теперь просто посидим и послушаем классику.
Итак, сами видите, сами слышите. Не знаю, как YouTube передаст низкие, как YouTube передаст вообще весь тембр этого классного приемника Беларусь 57-го. Ну, как на многих форумах говорят, что один из лучших приемников Советского Союза именно по звучанию. За счет того, что вот такой изогнутый корпус, там гнутый корпус из гнутого дерева. В общем, по технологии музыкальных инструментов. Ну, я вам специально поставил несколько композиций, чтобы просто послушали, как звучит. Это при условии того, что я еще как бы громкость по максимуму не ставил. Потому что если по максимуму поставить, отойти метра на 3 от этого приемника, то низы в животе переворачивают кишки, грубо так, если сказать. Ну что, на этом я заканчиваю. Полный обзор Беларусь 57. Вот я перетянул переднюю панель, потому что кто следит за моими роликами, видели, что у меня были раньше ролики этого приемника. Там у меня была доска вот эта, где крепятся динамики со старой тканью, и мне ее не удалось по-нормальному натянуть, поэтому я там креативил. Там значок СССР, там флажок сбоку клеил, посередине там герб СССР, чтобы закрыть то, что было порвано. В конце концов я достал ткань, более-менее похожую на оригинальную, перетянул вот эту переднюю панель, по новой все собрал, перестроил ИКВ, и вот вам показал, что получилось. Итак, всем добра, мира, с вами был Жора Минский из Минска. Всем пока!